Груды искореженного металла, детали вертолета и личные вещи пилота. Они разбросаны на десятках метров на месте падения. Сообщение о том, что близ садового товарищества «Красный пахарь» упал вертолет, спасатели получили в 8 утра. Пожарные, следователи, врачи и родственники погибшего. На место стянуты все оперативные службы. Судя по этой огромной воронке в земле, вертолет упал именно на этом месте, после чего машину протащило дальше по земле еще метров 10-15. В итоге она превратилась вот в такую груду искореженного металла, и в таких условиях у пилота просто не было шансов выжить. Прибывший боевой расчет пожарно-спасательной части номер 8 с помощью аварийно-спасательного инструмента деблокировал и извлек из конструкции вертолета тело погибшего пилота 1974 года рождения. На данный момент обстоятельства происшествия устанавливаются. К ликвидации последствий происшествия привлекал 48 человек и 15 единиц техники. Для Максима Мурина это утро перевернуло всю жизнь. Сегодня он потерял своего брата-близнеца. О трагедии мужчина узнал из утренних новостей и, оказавшись на месте ЧП, не мог поверить, что брата больше нет. Ведь только вчера он с ним общался. Вчера вечером. Он говорил о том, что ему предстоит полет? Да. Что рассказывал, куда летел? Ничего, надо было работать и все. Не знаю, куда что лететь. Утром информация была разной. По одним данным, погибший Константин Мурин направлялся на одну из местных горнолыжных баз. По другим, совершал перелет в Самару. Ясно одно, здесь утром был сильный туман. Это пока версия, что там по определенной плотности тумана не имеет права взлетать. Так что как по факту будет, не знаем. Погодные условия, неисправность техники или человеческий фактор, что стало причиной трагедии, сейчас выясняют следователи. По факту авиакатастрофы с вертолетом «Белл» в Татарстане возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 263 Уголовного кодекса Российской Федерации. Нарушение правил безопасности движения, эксплуатации воздушного транспорта, повлекшее по неосторожности смерть человека. Там же нам сообщили, вертолет, которым управлял Константин Мурин, принадлежал компании «Акбарс Аэро». Белл-407 – машина американского производства. Считается одной из самых маневренных, вмещает до 8 пассажиров. Стоимость от $4 миллионов. За последние 12 лет это 4-е падение татарстанских вертолетов. Крушения винтокрылых машин случились в Ознакаевском районе, поселке Залесный и под Нижним Новгородом. Сергей Хайдаров, Александр Лобанов, ТНВ, Верхнеуслонский район.